Открывай! Федеральная миграционная служба. Проверка документов. Первым объектом сегодняшней проверки стала местная стройка. Сон мигрантов был прерван настойчивым стуком в дверь. Серьезного сопротивления никто не оказывал, хотя многие считали, что если долго не открывать, то сотрудники УФМС просто уйдут. Не сработало. Большой экскурсии по местным жилищам не устроишь. Здесь спим, там удобство. И всего здесь около 50 таких бытовок и более 300 задержанных. Исходя из правил простейшей математики, похоже, что мигранты здесь спят по 6 человек на 4 койки. Так, один, второй, выходим. Под кроватями? Федеральная миграционная служба. Они там спят, наверное. Мест не хватает. Ребята, выходим. Федеральная миграционная служба. Ребята. Доброе утро. Граждане какого государства? Таджикистан. Паспорта есть? Как правило, в прятки играют мигранты, у которых документов нет совсем. А чтобы обнаружить таких вот подкроватных гастарбайтеров, пожалуй, необходимо особое чутье. Побывав в одном из помещений, я был уверен, что там уже никого нет. Выходите, пожалуйста. Молодой человек, сейчас начнем доски разбирать. Выходите, пожалуйста. Матери Божьей, как вы, молодой человек, туда залезли? И там еще один будет. Сейчас сам разломает. Матерь Божья. Здравствуйте. Федеральная миграционная служба. Проверка документов. Будьте любезны. С рассветом начали обход ближайших домов, по квартирам, на которые поступало больше всего жалоб. Задержали несколько человек, а потом еще несколько уже на улице. Всего этим утром в опорный пункт доставили более 170 человек. Сейчас их проверяют. Тех, кто находится на территории нашей страны незаконно, ждет депортация. После того, как иностранный гражданин выдворен с территории Российской Федерации, ему закрывается въезд на 5 лет. И попасть на территорию Российской Федерации он не может никаким образом. В условиях современных коммуникаций сарафанное радио работает хорошо. И за раз всех, конечно, не поймаешь. Но жители района отмечают, как минимум ближайшую неделю жить здесь будет спокойней. Геннадий Денежных, Дмитрий Филиппов. Новости Подмосковья.